День Победы наступает, вся Россия расцветает, и выходят на парад сотни тысяч солдат. Флаг Победы поднимают, Дню Большому посвящают яркий праздничный салют, самый главный атрибут. За мир сражались наши деды, их подвиг помним мы всегда. Я поздравляю с Днем Победы, пусть гордости горит звезда. За ваше мужество в бою, за вашу боль, за ваши раны. За жизнь счастливую мою земной поклон вам, ветераны. Спасибо вам, отцы и деды, что не страшась шагали в бой. Спасибо тем, кто в День Победы вернулись с тех полей домой. Спасибо я скажу сегодня и поклонюсь вам до земли. Спасибо вам, что для потомков свою Россию сберегли. Тишину не нарушают ни гранаты, ни ракеты. В День Победы пожила небо чистого и света. В этот чудесный майский день под мирным ясным небом, когда вокруг цветет сирень, вас поздравляют с Днем Победы. Ветеранам пожелать добра и, конечно, искренне здоровья. И в душе весеннего тепла, чтобы жили радостно с любовью. И немного пусть осталось вас, ваше счастье незабвенной будет. Вы всегда останетесь для нас лучшие и достойнейшие люди. С Днем Победы! Пусть небо ваше чистым будет, не гаснет радости звезда. И грохот танков и орудий уйдет из жизни навсегда. Течению лет непрекословия. Мы вам желаем всей душой здоровья и опять здоровья, и жизни доброй и большой. Песенка военных корреспондентов. От Москвы до Бреста нет такого места, где бы ни скитались мы в пыли. С лейкой и блокнотом, а то и с пулеметом, сквозь огонь и стужу мы прошли. Без слов, товарищ, песню не заваришь, так давай мы песню пропоем. Вспомним про писавших, вспомним про снимавших, вспомним про шагавших под огнем. С Днем Победы!